Донбас обирає спільний проєкт громадського телебачення Донеччини та Радіо Свобода. Я Дмитро Шурхало. Упродовж цього тижня знайомлю вас із ситуацією у виборчих округах Донбасу. І зараз ми говоримо із Артуром Стуліковим, довіреною особою одного з кандидатів у депутати по 47-му виборчому округу. Це місто Слов'янськ, Словянський та Олександрівський райони. Артур Вікторович, коли ми з вами говорили про цю зустріч, то, зокрема, ситуація на окрузі, вона позначена двома такими зараз перед самим днем голосування, двома подіями. Це зміни в складі дільничих та окружної виборчої комісії, і міліцією порушена справа по факту підкупу виборців. Так. Так. Да. Я хотів би звернутися до виборців з. своеобразным предупреждением, Только сож... не агитуйте, пожалуйста. Нет, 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 сож... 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 Не, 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 за нет. Слушай, голосовать, Нет, нет, нет. Относительно голосовать я призываю всех прийти на выборы для того, чтобы максимально сократить возможности для, для фальсификации, для карусели. То есть именно не при... то, что не приходят люди на выборы и создают ситуацию для потасовок голосования. С приятного для Да. О чем я хотел обратить внимание, избирателей, о том, что, значит, в составе Окружной избирательной комиссии произошли изменения, и причем ключевых э, должностных лиц. Это головы комиссии, представители комиссии и секретаря. Э, в чем стоит э, сложность избирательного процесса? Он краткосрочен. Люди, как правило, не готовы к его выполнению, потому что это специфическая совершенно работа. И председатель, который назначается изначально, он проходит обучение за эти... Э, за период процесса он привыкает к своей работе, начинает, вливается в нее, а когда председатель стоя меняет буквально за два дня до выборов, то возникает вопрос, а компетентны ли эти люди в том роде деятельности, куда их значит, направили, и значит, не связано ли это с, с тем процессом, который у нас по 47 округу был, связанный с раздачей избирателям по 300 гривен от... Э... Ну, это факт еще, да. до речи, не доведенный. Это лишь а справа нет, за фактом нет, нет. Підкупи. Я, это, я лично очевидец того, что значит, на почтах, значит, на, на, почтовых отделениях выдаются переводы по 300 гривен. Значит, я значит, разбирался с жалобой Жительницы... Пане Столико, в принципе, да. до вас вы да. не, не, судовая инстанция, вы не, су... не, суд. Я тобто, очевидец. Вы, вы руку не Нет, вы нет. Що... Я очевидец. Я через женщина жаловалась о том, что ей пообещали уплатить деньги, но не уплатили. Она не понимала почему. Я обратился на почту. А вы уверены, что это с выборами связано? Да. Так? Я обращался, значит, в державный реестр юридических лиц и физических лиц предпринимателей. Я лично видел на, на сайте значит, сведения о том, что Юрий Солод 14 сентября 2014 года значит, зарегистрировал общественную организацию дорога жизни, это не фонд королевской дорога жизни из Луганска, это именно значит, общественная организация, которая расположена в Киеве. Солод является ее председателем, и солод является ее учредителем. То есть говорить о том, что значит, солод не имеет отношения к этой организации и к той значит, рекламке Дорога жизни на его значит, билбордах и на его палатках. Совершенно невозможно. Я нагадаю просто, бо не всі, хто нас дивляться, вони uh -huh. мешканці Слов'янська. Юрій Соло – це один з кандидатів в депутати по місту Слов'янськ, Слов'янському Олександрівському районах, кандидат від опозиційного блоку. Пан Стуліков каже, що закидає йому такі звинувачення. Ми раді надати пану Солоду можливість висловитися з цього приводу. Ми запрошували його до цієї студії, ну, на жаль, він не знайшов часу чи бажання у нього не було до нас завітати, але ми готові і надалі дати йому можливість висловитися з цього приводу. Тобто, то, о чому я говорю, це то, чому я був очевидець. Тож я заходив в офіс Дороги Життя. Я бачив масу людей, які заповнюють анкети. Значить, мені известно жителі города Славинска, которые эти анкети заполняли, что Значит, через определенное время значит, им на их телефон звонят, то есть они говорят о том, что значит, они указывают фамилию, имя, отчество и телефон. Потом на их телефон звонят, спрашивают дополнительные анкеты данные, это может быть дата рождения, это может быть номер карточки приватбанка, значит, и значит, после этого говорят, что вам будет прислан телефон, перевод 300 гривен. Я лично был на почте, я видел стопку этих переводов, я знаю, что эти переводы значит, делаются от физического лица к физическому лицу, но ни, э, иного пути значит, передать персональные данные избирателя для того, чтобы перечислить ему 300 рублей, как получить их в общественной организации «Дорога жизни», у плательщиков нет. Но лишь кандидат в депутаты эти гроши перераховывает. Переводит деньги не кандидат, но говорит, кому переводить. Именно он, потому что солод руководитель этой организации, информация собирается, персональные данные собираются именно значит, этой организации, которую он руководит, и иного, э, иного способа получить эти персональные данные нету. Опять же, второй же вопрос: это то, что эта организация собирает персональные данные, использует их без получения росписи избирателя, о том, что он позволяет значит, эти персональные данные использовать. Я хочу обратить внимание также избирателя на тот факт, что те, кто значит, платит любые платежи через Приватбанк, знают, что достаточно назвать свой номер телефона, и у оператора уже появляется его фамилия, имя, отчество, у оператора появляется значит, его адрес. То есть многие структуры, в том числе Приватбанк, значит, обладают большими базовые данные. Но я хотел бы уточнить, ну, не маешь, вы скажете, от физической особы до физической особи, ну, не маешь, ي... від... перерыв... переказ и иде грошовый, <ред Bree quê> ي... Юрия Солода до я... кого-то. Значит, я хотел бы обратить внимание на следующий момент. Значит, э, э, действующее на начало выборов законодательства, оно предусматривало ответственность за нарушение значит, финансирования избирательной кампании по первой части со стороны иных лиц, а по второй части со стороны самого кандидата. То есть финансирование допускается только значит, через фонд избирательного кандидата. В данном случае идет нарушение, потому что третьи лица в интересах кандидата, поскольку именно он говорит о том, что вот таким, такие люди являются нуждающимися. Чекайте, а чему оно? То есть як, дезафиксировано, что это самый кандидат в депутаты, где сказал, кому я... Это находится в реестре. То есть в реестре находится сведения о том, что является руководителем. Человек, который платит деньги, он, он не может ниоткуда получить информацию кроме от, от руководителя. Раз есть факт, что одним людям деньги перечисляют, а другим де, людям деньги не перечисляют. Значит, кто-то принимает об этом решение. А ну, в таком разе, ну, свитки, я достоверен, чие достоверенное информация, что самые противники этого фонда перераховывают гроши? Не, не работники фонда, я же, а я же... Работники фонда собирают персональные данные избирателей. А, а кто перераховывает гроши? Для того, Выборцы? чтобы сказать четко, кто их перечисляет, мне этот, в рамках уголовного дела, я полагаю, будут изъяты документы во всех почтовых отделениях 47-го округа. Значит, предварительные данные говорят о том, что фамилии людей, которые перечисляют деньги, повторяются. Mm -hmm. да, да, даже, даже по одному отделению от двух до 15 раз повторяется одна и та же фамилия, которая, лица, которая перечисляет деньги. Какие в таком разе представы говорите, что это связано с каким-то конкретным кандидатом у депутаты? То, что люди, работающие в общественной организации кандидата, собирают сведения. И эти сведения попадают лицам, которые не имеют, может быть, имеют отношения. Это мое сейчас предположение. То есть, когда уже следствие будет проведено, когда будут допрошены те люди, которые перечисляли деньги, и когда будут допрошены люди, которые получали деньги, то есть, тогда уже можно будет, вы же правильно сказали, я не судья. Я вам говорю, я говорю то, чему я был очевидец, и то, что я могу, как сказать, под присягой дати показання Так, Дякую, Артур Вікторович. Зараз от справді така сталася ситуація, що відбулися зміни у складі центру друйте, центр виборчому окружкому, да. окружної да. виборчої комісії та в деяких дільничих комісіях. Да. Я поцікавився інформацією. От як мені надали інформацію в Окружкому, що змінився голова і два члени комісії, але це рішення центр виборчкому, тобто такі рішення ухвалює центр виборчком на підставі суб'єктів виборів, тобто це як партії, так і кандидат ти мажоритарники тобто в принципі якщо вони роблять відповідне подання то ну це це якби легітимна процедура і жодного порушення в цьому немає Про процедура легітимна і нарушення ні возникає вопрос добросовісності па тобто? как партия или значить кандидат який значить падать значить предлагали центральний зберігатель комісії чоловіка который пройшов обучение который влився в роботу какие основания его изменить? Ну, не знаю, захворили, например. Ну, он же, не, он, же не заболел. Он не заболел. Он живой, Александр Григорьевич, не, как сказать, готов выполнять дальше обязанности. То есть мотив. У нас сейчас вопрос к тем субъектам подания. Значит, какая мотивация? Какая мотивация, да. А мотивация, опять же, она перекликается. У нас на сегодняшний момент разрозненные факты. Разрозненные факты изменения состава. У нас разрозненные факты по нарушению значит, финансирования избирательного процесса. Но э, обратить внимание о том, что персонализм, то есть из, даже в той комиссии из 18 было 12 луганчан. Ну так мы их утрированно называем. Да, а луганчан это за местом проживания? Чем, Не, чем? Ну вопрос, скажем так. Э, Як правило, комісія формируется из жителів Славянського. Ми собственно всіх постоянных учасників избирательного процесу знаємо. Але погодьте зараз не типова ситуація, багато людей, які змушені були залишити свої домівки і виїхати там, скажімо, з ж Луганської області. Яка... Вопрос. Я не готов зараз озвучувати то, яким образом члени комісії, як ми їх условно, називаємо Луганчані, значить. голосуют и как они, какая у них явка в комиссию. Но я думаю, это будет предметом дальнейшего разбирательства, кто как работает. Я говорю о том, что есть основания опасаться массовой фальсификации выборов на том основании, что общественная организация, возглавляемая одним из кандидатов в народные депутаты, собирала в массовом порядке значит, персональные данные, по избирателям. И, значит, имеется, то есть, имея контакт с большим количеством людей, у этого кандидата имеется техническая возможность договориться с определенным там 3000 человек или сколько человек, чтобы они пришли и проголосовали. И этот за, за него. Именно, как сказать, не обязательно а уважать вы уважаете? вот вы кажете, что уже не за первыми выборами спостерегаете, так? Да. Яка, Традиційно, тобто ми не говоримо про якийсь конкретний випадок, але традиційно, яка мотивація змінити члена я я скажу, комісії на, на, на суб'єкта виборчого процесу? На прошлих виборах, э, може, не сам, на, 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 на дні, на дні з прошедших также был голова, голова комісії Грибенюк на голову малюту, який був від батьківщини, но. результат голосования показал победу, уверенную победу партии региона. Поэтому сам вопрос смены перед голосованием головы значит представителя комиссии, он наводит на ну, соответствующие вопросы. А э, зазвичай, ну, бывает такая практика, что э, конкуренция на окрузе отбывается, но на каком-то этапе может быть измова между командами кандидатов, что кто-то кому-то делегует представительство в комиссиях, а кто-то отдячивает. То такая политическая коррупция, насколько она Я хочу бывает? обратить внимание на новости по телеканалу Интер, где в течение нескольких дней транслируют ролик разговора Коломойского и еще, я не, помню, второго его сказать, корреспондента, с кем он разговаривает, но обсуждается вопрос о том, что 47-й округ как бы отдан Наташке, кто mm -hmm. такая Наташка, я не знаю, но возможно это Наталья Королевская, но этого не знаю, там связи с Наташки. И второй вопрос. Тобто я насколько разумею, я что Юрий Солодцы человек. Ну насколько говорит пресса, я не видел свидетельства о браке, но насколько говорит пресса, я знаю, что ну, пресса говорит о том, ну, что они муж и то, жена. за да, информации? Да. И попадут именно, опять же, новости по Интеру и возникают, ставят вопросы. Хотя вторая фраза Коломойского о том, что у него есть грузин Менгрел, указывает на другого победителя избирательного процесса. Поэтому, что это может быть и не Солод. Что Солод мог быть использован только как человек, который собирает информацию об избирателях, который Значит, собирает номера телефона, для того, чтобы ми, ну, можно было... Наразе на мы не будем делать звенувачий на адресу Пана но мы готовы дать ему возможность выступить я... в нашей студии, потому что, на самом деле, очень много э, информации, не проверенной, не подтвержденной, которая поширивается не в этой студии, а в в городе Славянск. Я хотел бы обратить внимание, что я никого не обвиняю. Я говорю о том, что определенные факты, очевидцем которых я являюсь, меня тревожат, и я хотел бы, чтобы... Избиратели к этому тоже внимательно отнеслись, берегли свои голоса, а самый лучший способ его сберечь это значит, пойти проголосовать на, на избирательном участке. Я хочу опять же второй вопрос обратить внимание, что в, в прессе широко обсуждается вопрос усиления ответственности за подкуп избирателя. Но мало это кто. законодавчиво закрепить. Да, вопрос не о том. Вопрос о том, что широко значит, распространяем мнение, что увеличивается ответственность избир... значит, за подкуп избирателя. Но мало кто читает саму норму закона, а закон говорит, что увелич, усиливается ответственность именно избирателя. Не то, есть то и кто отримает гроши. Не олигарх, который платит деньги. Ему для того, чтобы привлечь к ответственности, надо 400 тысяч потратить на, на этот процесс. То есть до 400 тысяч олигарх может свободно платить, и это не уголовная ответственность. Для получателя же средств, она может быть кому-то покажется небольшой или большой ответственность, там 800 или сколько там гривен уголовная ответственность, но наказывают именно избирателя. И поэтому те люди, которые сейчас стоят в очереди за получением денег, должны 30 раз подумать. Первое, чтобы брать эти деньги или не брать. А второе, если взял, то стоит ли голосовать за солода? Есть, Но, если... даруйте, ну, давайте не будем нет, Нет, я, я, говорю не о том. Давайте, я давайте, не говорю, да, что это... Даруйте, давайте, пану, по сколько... не, будем не агитовать ни за не... кого, ни против кого. Давайте утримаем Именно, это ответственности. ответственности. Деньги-то, то есть, обещал кто? Давайте не будемо Поступили казати, хто деньги. у нас немає задокументованих свідчень, хто кому комусь давав гроші чи ну, не давав. Якщо сайт офіційний єдиного державного реєстру – це не доказательства, ну, то тоді що доказательства. Чекайте, сайт, ми не маємо задокументованих даних, що кандидат в депутати дає гроші виборцям. От цього, у нас, на на сайті є, а тому що руководитель організації, який збирає персональні дані збирання. Але це ще не свідчення того, що відбувся підкуп саме в інтересах. Конкретного кандидата в депутати. Дякую. Це був пан Артур Стуліков, правник і довірена особа одного з кандидатів у депутати по 47-му виборчому округу. Це місто Слов'янськ, Слов'янський район та Олександрівський район. Прошу звернути його увагу на його застереження про те, що справді в Україні посилена відповідальність не лише за підкуп, але і запроваджена відповідальність. За те, що хтось, якщо отримує гроші і продає свій голос, то це також тепер, він тепер також може бути покараний, якщо його власне провина в цьому буде доведена. Це проєкт Донбас Обирає, спільний проєкт громадського телебачення Донеччини та Радіо Свобода. Ми будемо завершувати нашу розмову, але у нас ще є дебати, які відбулися в одному з округів міста Маріуполя. Прошу подивитись, і здається, ще один сюжет ми маємо. Отже, залишайтеся з нами. А я, Дмитро Шурхало, кореспондент Радіо Свобода. З вами прощаюся. Дякую за увагу.